Обобрать? Да не обобрать! Убрать, закопать, похоронить! Так она, а что ее закапывать? Ты что, ее застрелил, что ли? Ты отмерь ее, отмерь и закопай. Сапоги хорошие, снять, да? Жалко так-то хоронить. Чем отмерять будешь, старик? А у меня палка есть. Вот и давай. У тебя палка своя, покупная. Ну что? Тебе непонятно? Раз! Вот ты ее застрелил, да? А как же, застрелил. А что же она мешает работать? Пьяный, наверное, старик. Два! Ой-ой-ой! Я так не буду играть. Что такое? Она же не дает работать, мешает. Еще раз не даст, я ее еще раз Я застрелю. патроны есть. А как же? Давай, Сережа, передай мне. Ничего, не заболевайте, мертвая. А ты ее вот этим, он тяжелый.